Виростити сосновий ліс чи березовий гай задача не така вже й проста. З 1929 року працівники Сєвєродонецького лісомисливського господарства, виконуючи державні програми, «Копітко» кожного дня, створюють ліси та оберігають їх від пожежі бурі суховію. Але підприємство є комплексним господарством, де на рівні з лісорозведенням, лісовідновленням, охороною та захистом лісу проводять роботи із заготівлі та перероблення деревини. Государственне підприємство лісахотничье хазяйство займає територію около 33,3 три тисячі гектар. А знаходяться на землях трьох трьох районів: Крімського, Попаснянського і Новоайдарського лісничества. Кромі того. Госрисфонд включает в себя из земли городов Лисичанска, Северодонецка, Первомайская и города Попасная. На территории государственного предприятия разделена на пять лесничеств. Это Северодонецкое, Боровское, Бобровское, Тошковское и Попаснянское лесничество. Наиболее опасны в пожарном отношении три лесничества – Северодонецкое, Боровское и Бобровское, потому что на их территории сосредоточены в основном хвойные массивы которая занимает площадь около 10,1 тысячи гектаров. Очень часто задают вопрос, зачем мы выращиваем такие леса в пожароопасном отношении. Опасные. Все зависит, конечно, от места произрастания. На этой стороне, то есть по правой стороне Северского Донца, в основном находятся песчаные и супесчаные почвы, на которых кроме сосны ничего расти, произрастать не может. Поэтому для того, чтобы спасти жителей того же города Северодонецка от нашествия песчаных бурь, были высажены как раз хвойные леса нашими дедами и прадедами. мы сейчас, на данный момент, мы как государственная лесная охрана занимаемся охраной лесов от пожаров, от самовольных рубок, восстанавливаем леса. На данный момент в состав государственной лесной службы входит 65 человек. Это мастера леса, старшие мастера леса, помощники лесничек, лесничие и непосредственно инженерная служба, главный лесничий и директор. Гордостью северодонецких лесов есть сосна. Процес вирощування сосни трудомісткий і довгочасний. 5-8 років знадобиться, щоб виростити дерево за вишки у 1 метр, а максимальної довжини у 30 метрів дерево досягає через 80-100 років. Як бачимо, щоб виростити ліс, потрібні десятиліття, а спалити достатньо і секунди. Для попередження виникнення та гасіння пожежі у Сєвєродонецькому лісомисливському господарстві існують служби, які пов'язані з спостереженням та виявленням лісних пожеж. Програма Азимут, розробкою якої займалися спеціалісти підприємства, фіксує відображення на комп'ютері з відеокамер, які встановлені на вежах. За допомогою спеціальних формул знаходить місце, де утворилась пожежа. Программа азима предназначена для определения очага возгорания. Программа работает по принципу определения в, в точке пересечения двух азимутальных показаний. Допустим, вот есть у нас Севердонецкое лесничество, там наблюдательная вышка и Боровское лесничество, наблюдательная вышка. Для определения очага возгорания эти вышки должны передать на пост азимутальные показания. Допустим, Севердонецкое лесничество передает на пост 130 азимут. Боровское лесничество тоже засекло пожар и передает на пост 52 азимут. По пересечению этих двух азимутальных лучей мы видим, что очаг возгорания находится в 25 квартале боровского лесничества. При приближении на карте мы видим, что это 17-й выдел. Также на этой карте нанесены автодороги для координации пожарных машин. То есть оператор видит уже, по какой дороге лучше проехать и по какой дороге будет быстрее добраться до очага возгорания. И эта программа также может делать анализ возгорания и определить его распространение. То есть в какую сторону лучше скоординировать автомобили, чтобы быстрее перехватить этот пожар. Для этого есть такая функция поширения пожежи. И здесь мы указываем... Уже поправки азимутальные. Значит, допустим, поправку Севердонецк передал 135-й азимут, Боровское передало 53-й азимут. Мы видим, что возгорание направляется в 31-й квартал того же Боровского лесничества. Поэтому мы можем четко сказать, что передать машинам, чтобы они направлялись, допустим, не в 25-й, а в 30-й или 31-й квартал для перехвата этого возгорания. Такая программа визначає точный маршрут до місця горения. Далее працює диспетчерская служба та спецтехника. гордість підприємства. Всего в наличии у нас имеется 7 единиц пожарной техники, включая КАМАЗ, который берет 8 кубов воды, значит, 3 ЗИЛа, 2 ГАЗ-66 и один патрульный модуль. Из снова поступившей техники, благодаря агентству лесных ресурсов, к нам поступила в 2007 году новый КАМАЗ. И в этом году мы получили непосредственно патрульный УАЗик, который у нас используется для патрулирования лесных массивов совместно с МЧС, сотрудниками милиции и представителей администрации. Значит, патрулирование лесных массивов Производится с целью выявления нарушителей правил пожарной безопасности в лесах, которые подвергаются административному наказанию в виде штрафов, начиная от 17 гривен до 51, в случае, если это было небольшое нарушение, то есть заезд и вход в лес, которые у нас запрещены с 24 апреля, согласно распоряжению главы администрации города и района. И в случае, если человек разжег костер, который повлек за собой возгорание, распространение то есть огня на большую площадь, налагается штраф 170 гривен. В нынешнем году у нас оштрафовано 7 человек на сумму 544 гривны. В случае, если нам не удается справиться со своими силами, то есть бывают такие ситуации, когда сильный ветер, большая температура воздуха, не всегда лесхоз может справиться непосредственно с пожаром, когда он занимает очень большую площадь, то есть выходит за границы 5 и более гектар. В таком случае мы привлекаем непосредственно другие силы от МЧС. Есть у нас непосредственно пожарная часть Лоскутовки. Непосредственно привлекаем силы и средства предприятий города. То есть пожар ⁇ это большое бедствие, и на пожаре работают все. Гасити пожежу дуже складно, бо навіть від малесенького вітру вогонь розповсюджується на велику площу. Наша знімальна група стала випадковим свідком такого процесу. За мить від недопалка вогонь охопив майже 4 сотки соснового лісу у районі чистого озера. Пожежа-спостерігач першим побачив білий дим. Сповістив по рації та мобільному зв'язку про те, що дим з білого кольору перетворився на чорний, а це означало, що за мить вогонь дуже швидко розгорівся і в цьому районі дуже небезпечно. Потрібна допомога пожежників. За допомогою Азімута швидко вибрали маршрут, і за декілька хвилин техніка була на місці пожежі. а далі все зависело от швидкої реакции команды, досвіду спеціалістів та від техніки, яка знаходиться завжди у належному стані. Мы видим лесной пожар в квартале 58-го Донецкого лесничества. Данный пожар возник по вине человека, как и 98% возникающих в лесу пожаров. На сегодняшний день это 19-й пожар в государственном лесном фонде. Общая площадь пройденных пожаром лесов составляет 0,58 гектара. Площадь данного пожара 4 сотки. Сейчас будут произведены работы по опахиванию и прокладке минерализованных полос вокруг лесного пожара, вокруг лесного пожара. Вогонь надзвичайно небезпечний фактор пожежі. Температура полум'я достатньо висока. Якщо знаходитися у епіцентрі пожежі, у людей виникають опіки. Розігріти повітря приводить до ураження органів дихання та смерті. Дим теж небезпечний для життя. Якщо дихати димом, з'являється слабкість, запаморочення. Людина непритомніє. Щоб уникнути такого стану, треба завжди бути обережним на пожежі. У і лісомосливському господарстві працюють служби, які завжди проводять профілактичну роботу з населенням с передбачення виникнення пожежі. Предприятием ведется, кроме того, другая профилактическая работа, а именно это создание новых минерализированных полос, уход за созданными минерализированными полосами, выставляется наглядная агитация то есть это аншлаги, запрещающие знаки, шлагбаумы, которые ставятся на лесных дорогах непосредственно перед входом в лес. Ведется агитация через средства массовой информации, телевидение, прессу, радио о том, что запрещен вход и въезд в хвойные леса, которые очень... Опасно именно в пожароопасном отношении. Площадь хвойных лесов непосредственно у нас занимает на нашем предприятии более 10 тысяч гектаров. И в основном они сосредоточены э, по правобережной стороне Северского Донца, а это именно Севердонецкое, Боровское и Бобровское лесничество. Скажите, в этом году были пожары? Да, в этом году на данный момент зарегистрировано 18 случаев лесных пожаров, которыми повреждена площадь э, 0,58 гектара. Для статистики в прошлом году на данный момент было 28 возгораний э, и площадь уже заняла около гектара. Запрет на вход в'їзд хвойна леса действует до установления непосредственно стабільної, устойчивой, дождливой погоди. У народі кажуть, біда не по лісу ходить, а по людях. І дійсно, ми люди самі винні у бідах наших. А щоб запобігти біді, треба бути обережним з вогнем та недопалками. Саме у такій ситуації вогонь із друга перетворюється на нашого ворога.